Храбковская Ксения, ученица 11 А класса МБОУ СОЖ поселка Пеледуй, Сергей Островой, поэма «Мама». Первое слово ребенок сказал «мама». Вырос, солдатом пришел на вокзал. «Мама!» Вот он в атаке на дымную землю упал. «Мама!» Встал и пошел, и губами горячими к жизни припал. «Мама!» А у меня нет мамы. Она умерла. Вот еще одной мамой стало меньше на свете. Зачем же ты, мама, в постель земляную легла? Или жесткой кровать показалась тебе на рассвете? А рассвет был из солнца, из зелени, из синевы. Пение птиц было слышно на самых далеких планетах. Розоватые голуби вылетали из мокрой травы, долго пили зарю и тонули в далеких просветах. Ты ведь очень любила, когда зажигался рассвет. Поднималась чуть свет, и детей на заре поднимала. А сейчас тебя нет. Почему? Почему тебя нет? Поднимись, приходи, у детишек сползли одеяла. Нет, уже не придешь. Из глухого от того далека не приходят обратно. Остаются на вечном ночлеге. Странной формы плывут сейчас над землей облака. Словно белые женщины едут на белой телеге. Ты седая совсем, стала белой твоя голова. Видно, вьюги мели, а снежинки растаять забыли. Муж без вести пропал. Ты с тех пор ни жена, ни вдова, а потом сыновья от тебя на войну уходили. От тебя нет с тобой, слышишь, мама, все время с тобой. Только в письмах они очень редко писали об этом. Больше женам писали и шли по дороге рябой. И на письма твои не всегда торопились с ответом. Это только потом, через годы, я стал понимать, как казнят матерей своих безучастием и черствостью дети. Друг мой, брат мой, товарищ мой, если зовет тебя мать, рвись к ней сердцем, спеши. Мчись на самой крылатой ракете, каждый миг на счету, будь быстрее, чем звук и чем свет. Опоздаешь в пути, не простишь себе этого вечно. Ты звала меня, мать, я пришел, а тебя уже нет. И дорога длинна, и разлука с тобой бесконечна. Я сейчас вспоминаю, давно это было, давно. Утро, осень метет, жмутся к небу озябшие птицы. Ты все смотришь в окно. Ты все смотришь и смотришь в окно. Хоть бы скрипнула дверь, хоть бы вздрогнули вдруг половицы. Сын из дома ушел, и когда он вернется теперь? И потянутся дни, и слезы материнской не спрячут. Зачем между жизнями возникает закрытая дверь? И зачем своих детей, провожая, наши матери плачут? Мать, я землю изъездил, я многие знал города, и добро повидал, и война по мне смертью строчила. Но друзей своих, мать, я в беде не бросал никогда и не лгал никогда. Это ты меня так научила, ты меня научила не прятать у сердцу обид. Сердцу трудно и так, для чего ему тяжесть такая? Если слово ты дал, это значит навеки гранит. Если в гору идешь, поднимайся, других не толкая. Ах, завет материнский, и что тебя в мире мудрей? Ты нас к звездам ведешь даже в темные ночи глухие. Я берусь утверждать, в мире мало плохих матерей. Отчего же тогда появляются люди плохие? Отчего же тогда по земле еще ползает зло и смердит сиболюбство и сушит сердца скопидомства? А ведь как бы сделалось людям светло,
Если б всех матерей своих слушаться стало потомство. Всех? Нет, не всех. Я их видел в чужой стороне. Очень жалких и очень жестоких. Что им нужно таким, чтоб земля задыхалась в огне, чтобы кровь человечества стыла в воронках глубоких? Это пляшет волчица на свадьбе у черной змеи. Разве матери это? Нет, нас воспитали другие. Как я верую в вас, как я чту вас, родные мои, наши матери, светлые души России. Это вы нас ведете, куда бы мы в жизни ни шли. Мы судьбу свою метили самой высокую метой. Если бьемся с врагом, так уж бьемся за счастье земли. Если радость несем, так уж делимся с целой планетой. Сколько мирных народов у нашего села костра, скольких мы обогрели горячим, душевным приветом. Мама, как ты добра, как была ты огромно добра, целый город, бывало, приходила к тебе за советом. Если мерз человек, ты ему отдавала тепло, и всегда незаметно, всегда от души, сокровенно. Где мне слово найти, чтобы свет оно людям несло, чтоб людские недуги оно исцеляло мгновенно, чтобы слово мое открывало бы каждую дверь, возводило мосты, поднимало бы зелень из праха. И когда в человеке сидит затаившийся зверь, чтоб пришло мое слово и убило бы зверя без страха. Ты прости меня, мать, я при жизни твоей не сказал половины того, что теперь не дождется ответа. Жизнь не холмик пологий, не картинами убранный зал. Жизнь вершина, огонь, праздник мысли и яркого света. Вот за это, за все я твой сын, и пока я живу, мама, имя твое я несу через жизнь, как святыню. Будут годы идти, будут яблоки падать в траву. Будет жизнь бушевать каждым атомом, жилкою каждой. А тебя уже нет, ты уже не откроешь дверей. Люди, братья мои, берегите своих матерей. Настоящая мать человеку дается однажды.